Ты мой сладкий, вот и Монику я посадила к ним. А то сидит там одна на полочке. Пусть тут с ними. На мягонько. Ты моя умничка, как ей нравится. Хоть бы они ее не выгнали. Энджи, Энджи, Анжелиночка, самая маленькая, самая худенькая, самая хрупенькая. Моника, не уходи. Будь здесь, будь здесь. Вам здесь теплее будет. Мама уже включила вам тепло. А то сегодня 14 градусов, они такие хлипенькие. Да? Альбинка? Альбинка? Первый раз у меня такое. Мои лапушки. Ай, ты мои солнышки. У меня раньше... Альбинка была та, у которой было меньше серое пятнышко, серое рыжее пятнышко на лбу. А сейчас почему-то у них эти пятнышки выровнялись. Ой, ой, друг дружки, лапки тянут. Как будто зеркальное отражение сделались. Да, лялька? Лялька? Вот что самое интересное. Они похожи на ляльку, ну, если пятнышки не учитывать. А большая мамка у них Кася. А похожа на лялю. Мои лапушки. Ну, подружитесь все, пожалуйста. Ну, не отвергайте Монику, ладно? Пусть Моника с вами будет. Забегай, забегай. Альбинка, забегай. Вот молодец, вот умнички, вот умнички. Лежите все дружненько, и вам будет тепло и хорошо. Куда ты, Анжелина? Энджи? Убежала. Ладно, вот так вот дружненько будьте. Уже пора, привыкайте друг к дружечке. Я не буду так волноваться сильно. Ой, мои лапуски. Все, давайте. Спите. Ну, что, мамки-няньки? Ты моя лапушка. Ты моя лапушка. Да, Ляля, Ляль, Лялька. Мои золотые. Все, уже осень. Все, спи здесь, Моника, не уходи.